नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य स्वामी श्रीमद् भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज की जय। नित्य लीला प्रविष्ट परम पूज्यपाद परिव्राजकाचार्य स्वामी श्रीमद् भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय। तिदंडी स्वामी सुबोध भक्ति विजय नरसिंह महाराज की जय। तिदंडी पादगण की समागत भक्त वृंद की श्री हरिनाम संकीर्तन की जय। श्री चैतन्य गौड़ीय माताचार्य परिव्राजकाचार्य वाच्य त्रिदंडी स्वामी परम पूज्य पाद शिव भक्ति भाव तीर्थ गोस्वामी महाराज की जय। जय। समागत शरणागत भक्त वृंद की जय। श्री हरिनाम संकीर्तन यज्ञ की जय। निताय गौर प्रेमानंदे हरि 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 बोल। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमोऽयं विष्णुपादाय रूपानुगप्रियाय च श्रीमते भक्तिदयिता माधव स्वामी नामिने कृष्णा भिन्न प्रकाश श्रीमूर्तये दिनतारिणे क्षमा गुणय अवताराय गुरवे प्रभवे नमः। सतीर्थ प्रीति सद्धर्म गुरु प्रीति प्रदर्शिने ईशदान प्रभावस्य प्रकाशकायते नमः। श्री क्षेत्रे प्रभुपादस्य स्थानोद्धार सुकीर्तये सारस्वत गणानंद संवर्धनायते नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। शङ्करेशनकारणतयसायि गर्भोदशायि च पयब्धिशायि शेषस्य जशांशकला सन्नितानन्दैक्यरामो शरणं ममस्तु। नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। भुजशव्यवेणुं शिरसि शिखिपिच्छं कोटितटे दुकूलं नेत्रान्ते सहचरकटाक्षं विदधते सदा श्रीमद्वृन्दावनवसति लीला परिचय जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भवतु मे। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी
वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगतपते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत नमस्तुते। वंदे नंद ब्रजस्त्रीणां पादरेणुमभीक्ष्णश यासां हरिकथद्गीतं पुनाति भुवनत्रयम्। भक्ताविहीन अपराधलक्ष्मी क्षिप्ताश्च कामादि तरंगमध्ये कृपामयी त्वां शरणं प्रपन्ना वृन्दे नुमस्ते चरणारविन्दम्। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। First of all, I pay my Вначале всего prostrate я приношу свои бесчисленные полные поклоны to the lotus feet лотосным стопам of my most revered моего высокочтимого Gurudeva Гурудева Nityalila Pravishtom Vishnupad Ниттилила Правиштом Вишнупада Штотара Шаташи Шримат Bhakti Daita Бхактидаитам Мадава Госвами Махараджа, the absolute counterpart of Supreme Lord абсолютного противоцелого Всевышнего Господа Шри Кришны, and His grace incarnate. и пришествию самой Его Pray милости. for His causeless Я молюсь mercy о Его беспричинной милости, to give me strength чтобы Он дал мне to силы sing the glories of Supreme Lord Sri Krishna воспевать славу Всевышнего Господа Шри Кришны and His devotees, и Его преданных, personal associates, Его вечных спутников to purify my mind ради очищения своего сердца, and to get exclusive для devotion обретения to Supreme безраздельной Lord. преданности Всевышнему Господу Шри Кришне. I also pay my Я также due respects to most revered Guru Varga выражаю свое полное почтение and моей высокочтимой Гуру Варге, моим гуру, lotus feet of the полные Guru поклоны Varga, их лотосным to стопам, pray for their causeless с молитвой об их беспричинной mercy, to милости. give me strength Пусть они дадут мне сил to sing the glories of воспевать славу Supreme Lord Sri Всевышнего Krishna Господа Шри Кришны and His entourage и Его окружения to purify my ради mind очищения своего сердца and to get и exclusive обретения devotion безраздельной преданности to Supreme Lord Sri Krishna. Всевышнему Господу Шри Кришне. I pay my due respects to Я all выражаю the свое должное present. почтение всем присутствующим здесь. It is the desire of my well-wisher friend Swami, Это желание моего друга и благожелателя Триданди Бикху Бхакти Виджай Нарасимха I Даса, should remember чтобы я помнил об Упадашамрите, written by
Rupa Goswami написанные Шрилой Рупой Госвами, for the eternal welfare ради of the вечного, aspirants to get Krishna Prema. написанные ради вечного блага тех, кто стремится достичь Кришна Премы. And you see, Rupa Goswami, he has started Шрила Рупа Госвами начал such a slok свою Падашамриту с такого стиха, с такой шлоки, which is the foundation or basis of getting Krishna Prema. который является основой, фундаментом по обретению Кришна Премы. Rupa Goswami is the most or dearest Рупа Госвами Chaitanya Mahaprabhu. самый близкий, самый дорогой спутник Шри Чайтаньи Махапрабху. Whatever Chaitanya Mahaprabhu has taught us, Все, Shikhashtak, чему учит нас Шри Чайтанья Махапрабху в in Шикшаштаке, his 8 verses, в своих 8 стихах, that has been further clarified by our дальнейшее объяснение этому, прояснение original Guru дает наш in our изначальный гуру, school of thought, изначальный гуру нашей школы мысли, Rupa нашей Goswami, линии мировоззрения Шрила Рупа Госвами, who is Rupa Manjari который является in the pastimes Шри Рупой of Манджари Sri Krishna. в лиле Шри Кришны. Upadeshamrita, the name Само of имя Упадашамрита, writing is Upadeshamrita. Упадашамрита, Precepts, teachings or Нас- instructions. наставления или учения или уроки, One adjective is given, nectarine teachings. да, и определение этих учений дается как нектарные наставления, нектарные учения, Ambrosia of instructions. амброзия наставлений. What is the significance of this? Каков смысл в этом названии, Sweet, в употреблении этих слов? divine, Сладкие, beneficial божественные, instructions благодатные наставления, to get the highest objective, Krishna Prem. ведущие к высочайшей цели, Кришна Преме. What is the teachings of Chaitanya Mahaprabhu? We have to understand this first. Каково учение Чайтаньи Махапрабху? Вы должны вначале это понять. Already you have heard several times, Вы уже несколько раз слышали. yet we have to remember Тем не менее, мы должны помнить об этом снова и снова. one great saint, Один великий святой, Srinath Chakravarti, Шринатх Чакраварти, in one verse he has в одном стихе narrated он the изложил substance of the teachings of самую суть Chaitanya учения Mahaprabhu. Шри Чайтаньи Махапрабху. What is the teachings of Chaitanya Mahaprabhu? Каково же это учение? Учение Шри Чайтаньи Махапрабху. Aradya Bhagavan Brajeshatanaya Tadham Vrindavanam Rammakajidupassana Brajabudu Argena Yakalpita Srimad Bhagavatam Pramanamavalam Prema Pumartha Mahan Sri Chaitanya Mahaprabhu Matamidam Tatradara Napara. In nutshell, this is the teachings of Chaitanya Mahaprabhu. Вкратце, это является учением Шри Чайтаньи Махапрабху. Chaitanya Mahaprabhu has taught us to worship Чайтанья Махапрабху учил нас поклоняться Nandanandan Krishna. Нанданандане Кришне, Krishna, the son of Кришне, Nanda Maharaj. как сыну Нанда Махараджа. Aradya Bhagavan Brajeshatanaya. What is the meaning of Brajesha? Что означает Браджеша?
who is the owner of Braja, тот, кому принадлежит весь врач, Nanda Maharaj. Нанда Махарадж. And the original Bhagavan Изначальный Бхагаван has accepted Nanda Maharaj and Jashoda Devi принял Нанду Махараджа и Ешода Деви as his parents как своих родителей and appeared in this world и явился в этом мире as Nanda Nandan Sri Krishna. как Нанда Нандан Шри Кришна. And there are many pastimes of Sri Krishna. Существует множество игр Шри Кришны. Sri Krishna of Kurukshetra, Шри Кришна на Курукшетре, Sri Krishna of Mathura, Шри Кришна в Мадхуре, Sri Krishna of Dwaraka. Шри Кришна в Двараке. But here Но здесь Chaitanya Mahaprabhu Чайтанья Махапрабху specially в особенности indicated указывает that you are to worship на то, что мы должны поклоняться Nanda Nandan Sri Krishna. Нанда Нандане Шри Кришне. If you worship Nanda Nandan Sri Krishna, Если мы будем поклоняться Нанда Нандане Шри you Кришне, will get all kinds of bliss. мы обретем все возможное блаженство, все виды блаженства. 12 principal rasa, Есть 12 главных рас, 5 principal and 7 secondary. 5 главных и 7 побочных. 5 principal rasas is Shanta, Dasya, Пять главных рас. Madhur. Это Шанта, Дасья, Сатка, Ватсалия и Мадхура расы. Ras means here, Слово «раса» означает здесь, generally it means да, оно употребляется здесь не в общем, не в расхожем смысле. exudation of a tree, or generally it Это means juice like that. Сок дерева, да, или сок here- каких-то фруктов или жидкость. Ras, Но здесь word is used for слово «раса» love relation with Krishna, используется, чтобы указать на love взаимоотношения с Кришной в любви. with Любить Кришну, intimacy, with Uh, relation of и в intimacy. этой любви присутствует близость, One is доверительность. neutral relation, Есть нейтральные отношения, another is затем master-servant relation, отношения слуги и господина, friendship relation, отношения друга и друга, and parents-son relation, родительское отношение к сыну pursuit of love, и супружество в любви. and also love by scriptural instruction, И есть Through супружество в любви, love, как предписывает Писание, в законном браке, и любовь, after marriage, again with the relation of Krishna. That is called parakya. которая называется паракия, то есть после брака с кем-то другим, да, иметь своим возлюбленным Кришной. Which is lowest in this world. Это высочайшее, то, что в этом мире является самым низшим. That relations are all in the transcendental realm with Krishna. Все эти отношения, они присутствуют, как отношения с Кришной в трансцендентном мире. Perverted reflection of Этот that. мир отражение, искаженное отражение того мира. That which is highest И то, there, что является высочайшим там, lowest here. является самым низким и презренным здесь. Because here the object of love Поскольку здесь предметом любви is perishable. является приходящее существо, бренное существо, временное Attached to существо. these temporary things, И привязываясь к этим временным вещам, consequence will be suffering. мы как следствие этого As испытаем much только attachment страдания. you will get, И чем больше у нас будет привязанности к временным отношениям, тем больше мы будем страдать. in this world, neutral is good. Поэтому в этом мире нейтральные отношения хороши. Те, кто не Do привязаны, not make any relation of love. те, кто не заключили ни с кем взаимоотношения в любви, да, в этом мире они находятся в самом лучшем положении. But they are in transcendental realm, Но там, in в Vrindavan, трансцендентные обители, во Вриндаване, the object of worship is Krishna, любимым является who is Кришна, all bliss. который есть абсолютное блаженство, абсолютное As счастье. much mixing you will have with И Krishna, чем ближе наши отношения с Кришной, тем больше блаженства мы можем обрести. if you remain
aloof from him, Если мы будем without оставаться в relation, стороне от него, не имея с ним никаких then you отношений, will be deprived of getting мы the будем peace. лишены этого блаженства. So neutral Поэтому нейтральное отношение, neutral нейтральное relation умонастроение there is там является because you are умонастроением низшего less типа, mixing. поскольку в нем самое меньше всего близости к Кришне, они самые отдаленные. There are two qualities only. В нейтральных отношениях присутствует только два достоинства. Это шантараса. Krishna Nishtha, Trishna Tag. Это Кришна-ништа и Тришна-тяг. Эти два качества присутствуют в шантарасе. Santaras have got these two qualities. Это два достоинства They шантарасы. have got only their concentration Их to Krishna. единственное, на чем они сосредоточены, это They have Кришна, got no other desires. Кришна-ништа. И у них нет других желаний. Это These Тришна-тяг. qualities are there. Эти два But достоинства they remain for the service of есть Krishna. в шантарасе. When Krishna will come and use them, Они Krishna will be. живут для служения Кришне, но когда Кришна приходит и использует их, да, вот тогда они участвуют в служении. Example of such Santara, Примером такой шантарасы в Вриндаване trees являются деревья and the beach by the side of the Jamuna river, песчаные берега Jamuna, Ямуны. all these are fluid. They are examples of neutral rush. They remain, fluid remains. Или же флейта Кришны. Все это примеры нейтральной росы, нейтральных отношений. Initiative to serve Krishna. В сфере она есть. Когда Кришна захочет, он будет использовать ее, но у нее нет собственной инициативы. Она живет ради него, It is more powerful relation is master но свою servant. инициативу не проявляет. And Более the servant, Krishna, близкие отношения — это отношения слуги и господина. with the relation, Я служу servant Кришне, как своему on his вечному own господину, initiative владыке. goes to serve. По своей собственной инициативе слуга, он приближается к Кришне ради Servant служения. engages all energy. И все свои силы слуга занимает в служении, все свои органы чувств. By that servant has got more mixing Благодаря этому with the object worship Krishna, слуга оказывается в большей близости the fluids and к others. своему поклонению Господу, Шри Кришне, больше, нежели деревья By their или own же свирель. initiative serve. Они живут ради Него, но они не проявляют инициативу в служении. Это нейтральное отношение. But the servants have got some majestic aspect. Но у слуг есть Some благоговение, there. чувство величия своего They have got господина. some Поэтому respect, присутствует отстраненность, reverence, сдержанность. fear. Да, у них есть трепет, благоговение, страх перед своим господином. Да, сердечной связи меньше в этих отношениях. Больше сердечных отношений, сердечности мы находим в отношениях друга и друга, в дружбе. The friendship relation, at least Дружба, in Brajadham, по крайней мере, во Браджадхане, the Krishna там, где они думают, is our bosom friend. что Кришна наш They закадычный have друг, no hesitation. у них нет никаких колебаний, They love Krishna as their own. никакого смущения. Они любят Кришну как своего. Он They want to самый please любимый. Krishna, Они хотят доставить ему удовольствие, feeding Krishna sweet things. накормив его сладостями. So they sometimes taste that. Поэтому иногда они сначала пробуют эти сладости, и если они достаточно сладкие, то мы дадим их Кришне. They want to give sweet things, good things, Они хотят дать ему самое лучшее, самое сладкое. not the remnants with that idea. Не то, что они дают ему остатки своей пищи, да, но они любят его. И в этой любви нет никаких ограничений, нет никакой дистанции. Кришна покорен их любовью. Takes their И с удовольствием он принимает bosom relation. то, что попробовали они. Sometimes the friends, they Закадычные climb друзья. upon the soldier of Krishna. Иногда они забираются к нему на плечи, The fruit in the tree. чтобы сорвать That is not possible. фрукт на дереве. Another friend А если он не дотягивается, two or three, тогда на того, кто забрался на Кришну, забирается еще один, а на того иногда и еще один, а Кришна стоит на самой земле. although he is bosom friend, Потому что he is Кришна, powerful.
хотя он и самый близкий закадычный друг, но он сильный, он может нас выдержать на себя на плечах. А мы не такие сильные, поэтому Кришна пусть стоит внизу, а мы будем забираться к нему на плечи. Они берут плод, пробуют его, и если он сладкий, вначале он попробует, тот, кто наверху. Если сладкий, то отдает его следующему, своему следующему другу. Ну-ка возьми это. А дай-ка это Канайе. Тогда этот друг, он также попробует, все-таки правильно это или нет, они обманывают или он его. Итак, 4 друга, которые стоят на плечах у Кришны, они попробовали этот плод, и в конце концов то, что осталось, дают Кришне. И Кришна с великой любовью принимает этот фрукт. Да, настолько близкие, настолько непосредственные отношения. И чем больше непосредственные эти отношения, тем больше блаженства, ананды они получают. Находясь в стороне от Кришны, мы будем в проигрыше. Поэтому у друзей больше ананды, больше блаженства, из-за того, что они таким образом любят Кришну. Но у родителей в их любви есть те достоинства, которые есть у друзей в отношениях друга и друга, но у них есть больше любви, больше заботы, потому что они видят Кришну как того, кто ниже их. Друзья относятся к нему на равных, но родители думают, что он ниже их, слабее их, он вообще ничего не может. Он не может сам помыться, он не может сам покушать, он не может сам себе приготовить, он не может сам одеться. И поэтому у них больше заботы. Он же малыш. И они, думая так, они переживают больше любви. И они отдают все свои силы заботе о Кришне. И близость их отношений еще больше, чем в отношениях друга и друга. Но в супружестве любви они отдают себя полностью, целиком. Даже у родителей есть какое-то расстояние от своих детей. Они не могут выразить им полностью то, что у них на сердце. Но целомудренная супруга, целомудренный муж, от мужа не скрыта ни одна часть сердца его жены, так же, как и сердце мужа не скрыто от жены. Поэтому связь с Кришной, она самая близкая, особенно в отношениях любовников. Это высочайшее отношение с Кришной. В этом мире это самое низшее отношение, потому что если у нас будет неразрывная привязанность к временным вещам, мы в конце концов будем страдать самым ужасным образом. Поэтому Кришна говорит, Чайтанья Махапрабху говорит, что самый поклоняемый Господь — это Нанданандан Шри Кришна, а его божественная обитель — это Вриндаван. Есть различные виды преданности, есть различные виды любви, высочайшего рода любовь. Это любовь, которую испытывают Кришне гопи, жены пастухов Враджа. Да высочайшую ананду они могут обрести в этих отношениях, поскольку отдают все без остатка служению Кришне. Свидетельство об этом мы можем найти в Шримад Бхагавате, квинтэссенции всех писаний. Кришна прям это высшая цель. Дхарма, арта, кама, мокша не являются высочайшей целью жизни. Такие достижения приносят материальную выгоду, материальные блага. Да, я хочу обрести власть в этом мире, или хочу освободиться из этого мира. Те, кто стремятся к освобождению, им не нужны материальные блага, поскольку они бренные, приходящие, но они хотят освобождения, спасения. Но после освобождения, чтобы обрести после этого ананду, да, они не задумываются об этом. Это отсутствует в их устремлениях.
Это Ананда царит consort of love of в Krishna. божественной обители, во Вриндаване. И высочайшей из видов Ананды является супружество любви Ultimate со Шри goal Кришной. И высочайшая цель дживы – это Кришна Према, pure love for Krishna. чистая любовь к Шри Кришне. If we can get it, Если мы сможем обрести we такую will любовь, be in the ocean of happiness. мы будем находиться в океане счастья, и на каждом шагу A freshness of the taste of Ananda. мы будем переживать новую и новую свежесть, So-called Gyanis, they get, неповторимость Ананды. it is nothing. Та Ананда, которую получает так называемые гьяни, это ничто. It is given, for example, by the feet of the cows, Приводится пример. a cavity is created. Корова оставляет в глинистой земле отпечаток своего копыта, и в этой воде может скопиться немного воды. И воды океана, так вот, Брамананда, And Krishna Premananda, осознание себя как духом, это как вода в отпечатке коровьего копыта, а Ананда в служении Кришне как океан. Океану нет берегов, нет предела. if you want to Поэтому get Чайтанья Махапрабху говорит, foremost Ananda, если вы хотите обрести высочайшую Ананду, Krishna Prem is the highest object, то Кришна Прем – это высочайшая цель. for which he has written 8 slokas. И ради того, чтобы показать это, он написал 8 стихов. 8 verses. 8 шлок. By Chaitanya Mahaprabhu. 8 стихов How we написаны can еще get Чайтанья Махапрабху, как обрести Кришна Прему. And that has been elucidated by his own person. Объясняет это его близкий, In 11 его самый verses. дорогой, Рупа Госвами, в 11 своих стихах. The name of the book is И Upadeshamrita. эта книга называется Упадешамритой. The highest prem of the Gopi and among Высочайшая према – это према Гопи. is the highest. Из всех Гопи Радарани занимает высочайшее положение. Рада Кунда не отлично от Радарани. If you go to Radhakunda, Если мы пойдем к Радакунде, by your submission to Gopis, Lalita Shakhi, Rupamanjari, Lalita Shakhi, then you can get и предадимся там Гопи, Лалите Сакхи, Рупе Манджари, Роса Манджари, мы сможем обрести эту высшую цель, любовь к Кришне. Эту любовь можем обрести на Радакунде. in that kunda, in that tank. В этом озере landing stages есть 8 спусков к воде, которые принадлежат каждой из 8 сакхи. Мы принадлежим к Лалите Сакхи. The gopis, the Shakis, among the Lalita Shakis, who are subservient to him, А из they тех, are known as кто подчиняется Лалита Сакхи, они зовутся Манджари. Рупа Госвами является самый главный из этих манджари в распоряжении Лалиты Сакхи. We belong to that group. Поэтому мы принадлежим к этому We кругу. have got direct connection with Rupa Goswami. Мы непосредственно связаны с Рупой Госвами. Out of compassion, И сострадание he is teaching us к нам Рупа Госвами to get that учит нас, если вы хотите обрести эту прему, gradual procedure. то существует постепенный путь к ней. The first procedure is Первая ступень на этом пути. Vachi Begam, Manasakrodha Begam, Jiva Begam, Udarupastha Begam, Etan Beganj Vishayata Dhira, Sarva Bimang Prathiving Sasishat. This is the first verse. Это первый стих Упадешамриты. And it has been explained by Bhaktivinoda Thakur, Объясняет его Бхактивинод Такур, а также наш Парам Гурудев Saraswati Goswami Thakur. Бхактисиданта Сарасвати Госвами Такур. Они объясняют этот стих. First look, what is the Первый стих. meaning? Каково его Vacha Begam. общее значение? Вачу Бегам. Of speech. Flow means Поток you речи. find force. Мы можем A force употребить of слово побуждение. speaking not in the good sense. Но не в хорошем смысле побуждения речи, а как недержание речи, когда мы занимаемся пустыми, бесполезными разговорами. This kind of force На такого рода побуждение to speak these things
говорить на подобные темы является First he has written, противоположностью преданности. Pratikul, Поэтому вначале он пишет «Бхакти пратикул», that which is contrary to bhakti, то, что противоположно that бхакти. which is contrary to bhakti, you have to give up. Мы должны оставить все, что несовместимо с That is бхакти. anti-devotional, Это антипреданность. that which will not congenial. Это не в коей мере не благоприятно для обретения преданности. First he has said, Это не помощь, а препятствие. Неблагоприятное для your преданности. impetus, Ваше your побуждение, ваше желание, desire, это сила, которая заставляет вас говорить idle talks. пустопорожние вещи, заниматься пустопорожними разговорами. Не делайте этого. Vacha begam, Бачой бегом, manasha begam, manasha. манаса бегом, манаса. Mind nature is to think. Природа ума — это думать. Mind inclination, wherever mind will Наклонность ума, go, we shall go there. да, она такая, что куда бы ни направились наши мысли, мы окажемся там. Than Krishna, Если ум думает о чем-то помимо Кришны, that will be injurious to us, harmful to us. это принесет нам только вред. So, if you are in the grip of the mind thinking, mind Поэтому если вы inclination to worldly objects, захвачены мыслями о мирских предметах, наш ум думает о мирских that will объектах, be anti-devotional, это будет that will be антипреданностью, uncongenial. это будет неблагоприятно That force you для have to бхакти. retain, you have to control. И эту силу, которая заставляет нас думать об этих вещах, мы должны контролировать ее, обуздать ее. You are saying by Krishna Prem, his ultimate object is to take us to Krishna Prem. But where from he starts? Вы пока сами хотите забрать нас туда, где Кришна Према. Но подумайте, с чего он начинает. Это основа. Foundation is Если not есть, strong. если фундамент не является крепким, Great big building. мы можем построить небоскреб или дворец, но если фундамента нет, Building will collapse. то все это здание, оно в конце концов Now, обрушится и упадет на we want землю. to erect an edifice of Krishna Prem. Там мы But there хотим is no foundation. постигнуть It will collapse. дворец Кришна Према, но если фундамента нет, все это Take обрушится. the foundation. Мы должны заложить фундамент. You should have control. You should subdue. Мы должны обуздать, мы должны Force of speech. You should not speak whatever взять you like. контроль над этим побуждением речи, That force of speech, которое заставляет нас говорить все, что нам взбредет на ум. inclination, Это наклонность, это недержание rash речи, things, idle things. над говорением мусорных, бесполезных вещей мы должны остановить. Manasha. Манаса. And your mind always thinking. Наш ум постоянно думает. When you forget Krishna, А когда мы забываем о Кришне, immediately you will get all kind of в то же самое мгновение unholy things will come to you. самые скверные Or you will be вещи very проникнут в наше сознание. affliction. Мы окажемся в печальном, прискорбном состоянии, в страданиях. Can give you any kind of affliction. Если вы будете постоянно помнить о Кришне, никто не сможет в этом мире причинить вам никаких страданий. We have got this tendency to think about Проходя через множество повторяющихся рождений и смертей, make us forget Krishna. вы приобрели привычку думать о том, что For that in заслоняет от нас Кришну, то, что не является Кришной. Это болезнь, should not и think мы должны контролировать свой ум. any other thing except Krishna. Ум не должен думать ни о чем, кроме Кришны. That tendency should У be нас есть controlled. склонность, эту склонность надо обуздать. Это побуждение надо Force of обуздать. thinking is to be controlled. Эту силу, заставляющую нас думать не о том. So what is the word beg? Beg means force. Force. That force we have to control. Мы должны контролировать эту силу, You imbibe through cycles of birth. эту инерцию мышления, выработанную на протяжении множества рождений. Krodha vegam. Krodha means Вашивегам манаса кродха вегам. Кродха означает гнев. control anger. Если мы можем контролировать свой гнев, раздражение, Mind ярость, will be always тогда ум будет постоянно находиться в беспокойном состоянии. How we can get Он будет возбужден. Krishna Bhakti? Как можно в таком состоянии обрести Кришна Бхакти? Нет никакой основы. When there are many desires,
Когда множество желаний, многообразные желания, наслаждения в этом мире, возникает какое-то препятствие какому-то из этих желаний, немедленно возникает гнев. You will be upset. Но мы будем Then how we can в take гневе, Krishna? мы будем расстроены. Как можно в таком состоянии думать о Кришне? Это необходимо обуздать. This force Эту силу, becoming a victim to anger, которая делает нас жертвой гнева, да, необходимо обуздать ее. Остановить. Jiva. И затем джива. Это джива означает язык. Язык хочет пробовать вкус. For palate, we have got the desire to taste good dishes. Из-за того, что у нас есть язык, у нас есть желание That will take us пробовать вкусные блюда. worldly things. Это желание приведет нас к временным мирским вещам. You should control it. Мы должны контролировать это побуждение, обуздать его. You should not try to taste things which Мы is должны anti-devotional. пробовать то, что является противоположностью преданности. For that, Это you have to протекует, control it. это неблагоприятно, это вредоносно. Мы должны обуздать это побуждение. Udara upastabhikam. Удару упаставегум. Udar means Удар when означает, you find good dishes, когда мы you находим want to eat much. вкусные блюда, мы хотим есть много их. That gluttonous spirit is not good. И такой дух обжорства, To help насыщения, он to non-eternal things. вредоносен, он приведет нас в ад, он приведет нас в окружение временных вещей. Enjoyment. Когда мы набиваем свой живот в духе наслаждения, я буду наслаждаться, Enjoy things. я буду упиваться. This is material things. Это такой дух, он приводит нас к временным вещам. Stop it. Мы должны прекратить Try to control this прекратить это побуждение, обуздать эту силу, inclination, this эту propensity наклонность, to taste the worldly пробовать вкус мирских блюд, да, или же поглощать их. Control your tongue. Мы должны контролировать свой язык. Jiva udaro upasavika. And when you И get good dishes, упаста. you should not take much. А когда мы, Disease. когда у нас It is our есть habit. хорошие вкусные блюда, мы не должны есть много, мы можем заболеть от этого. Но у обусловленных душ есть такая привычка. Если есть что-то вкусное, в Индии они готовят блюда из молока, с сахаром, с рисом и с различными пряностями. Они готовят параманну, сладкий рис. Если вам дать параманну, она очень вкусная, вы будете есть ее, есть, и в конце концов у вас будут проблемы с желудком, и вас положат в больницу. Должно быть, вы должны контролировать это побуждение, это просад. Мы должны принимать. У вас должен быть контроль над этим. Если вы не будете контролировать свой язык, вы заболеете. И в целом это неблагоприятно для того, чтобы обрести любовь к Кришне. Если вы не можете контролировать свой желудок, контролировать себе дух обжорства, тогда половое желание, сексуальный аппетит будет увеличиваться. Гениталии, они получат силу, и их побуждения приведут вас в конце концов в ад. Упаставегам, тот, кто может контролировать эти 7 вредоносных побуждений, он может править всем этим миром. Кто может покорить себе весь мир? Тот, кто контролирует эти побуждения. Те, кто являются рабами этих побуждений. Как они могут подняться до Кришна премы? Это основа, это фундамент. То, что является противоположностью преданности, антипреданностью, пратикулом. Вы можете найти это и в Шаранагати. В Шаранагати самопредание шестисложно. И среди этих 6 составляющих есть пратикулли виварджанам. То, что несовместимо, противоположно, вы должны оставить. Без Шаранагати, без самопредания вы не можете поклоняться Кришне. Когда вы станете Его, когда вы осознаете свою принадлежность к Кришне, вы можете поклоняться Ему. Это шестисложное Шаранагати, мы должны учиться Шаранагати, учиться Анукуллиса Санкалпе Пратикулли Виварджанам.
First, anukulla. Первое анукулья, то, что благоприятно, мы должны принимать. Uncongenial, То, что неблагоприятно, мы должны оставить. Кришна Krishna will protect защитит меня from outside force, from inside force. от внешних сил, от внутренних сил. Так, то, о чем говорит Рупа Госвами, это внутренние силы, внутренние побуждения. Он защитит нас от этих сил, кроющихся в нашем сердце. Он будет поддерживать нас. Он будет защищать нас. Потребности нашего тела, потребности нашего ума, потребности нашей атмы. Все это обеспечит Он. Он единственный поддержатель. Вседержитель. Мы должны оставить всякое эго, материальное эго, представление о «я», связанное с этим миром. Покуда у нас остается материальное представление о себе, мы не можем совершать бхакти. Это не будет шаранагати, самопредание. Я богатый человек. Если у нас есть такое эго, мы не сможем покориться вайшнавам, предаться вайшнавам. Как в таком состоянии можно совершать бхакти? Такого рода высокомерие мы должны отбросить. Рупа и сундарджа, красота. Если мы гордимся своей физической красотой, своим образованием, как мы можем предаться вайшнавам, подчиниться вайшнавам? Мы должны оставить все эти материальные «я» и принять духовное «я». «Я Кришны», «Я Гурудева», «Я Вайшнавов», «Я принадлежу им». И одно из этих 6 слагающих шаранагати, один из 6 уроков шаранагати, это отказаться от всего, что несовместимо с преданностью, что противоположно преданности, от этих побуждений. Если мы сможем победить эти побуждения, это будет равносильно победе над всем миром. Если мы сможем контролировать эти органы чувств, тогда мы можем наказывать весь мир, руководить целым миром. Мы можем руководить собой, мы можем руководить всем миром. А если мы являемся рабами этих сил, мы не можем руководить сами собой, как можно говорить о том, чтобы руководить другими, как можно подняться выше. Bhaktivinoda Thakur has explained this. Бхактивинода Thakura There he says, объясняет этот стих Рупа Госвами. И там он говорит: смотрите, Рупа Госвами вначале учит вас ради вашего вечного блага, как он говорит, надо достичь Кришна према, высочайшей цели. Но из-за чего у вас вообще присутствуют эти наклонности к мирским вещам? Из-за того, что вы считаете собой не то, чем вы на самом деле являетесь. Вы заблуждаетесь о том, кто вы. Бхакти-расамрита Синдhu, написанный Шрила Рупа Госвами, сам Шрила Рупа Госвами говорит, что существует постепенный путь к обретению Кришна према. В одном стихе он говорит об этом. Адау садха, тато саду санга, атха бhajana kriya, тато анарtha nivrittissa, тато nishtha rutis, тато атha shaktis, тато bhava, тато prema bhujjanti, sadhakanam ayam premna pradurbhave bhavet krama. In one verse, в одном стихе Шрила Рупа Госвами описывает этот путь Бхакти-расамрита Синдhu. Как достичь Адау Шадха? Вначале Шадха означает твердая вера. Каково определение понятия Шадха? Твердая вера, убежденность. Вера во что? Шадха означает твердая убежденность, твердая вера. Вера во что? То, что служат Кришне. Поклоняясь Кришне, мы поклоняемся всем. Не поклоняясь Кришне, мы не можем совершить служение никому. Такого рода твердая убежденность. Мы должны начать с этого. Да, как, например,
Vedavyas Muni has given Ведабьяс Муни in Srimad в Bhagavatam Шримад two Бхагавате illustrations. дал два примера, чтобы показать, что такое шадха. A tree, Есть a дерево. complete entity. Это некое единое целое. To the branches of the tree, Если мы будем опрыскивать водой ветви leaves of the tree, дерева, ствол дерева, листья дерева, branches and то leaves will ствол, not be nourished. ветви, листья, они не получат от этого никакого питания. If we are to give nourishment Если мы to хотим all parts of the tree, напитать это дерево, you have to pour water at все его the root of части, the то мы должны поливать корень дерева, и не что иное. Корень дерева. Then root will И take that тогда water корень, он берет в себя эту воду и распределит это питание, эти элементы всем частям дерева. Но если мы не будем поливать корень дерева, а вместо этого будем опрыскивать водой различные части дерева, мы можем считать себя благодетелем этого дерева. Но мы облагодетельствуем его неправильным, а ложным образом. И даже эти части не получат питания. Дхарма Мулам Харитошинам. Дхарма, религия, истинная религия. The root of religion is Корень религии to satisfy Supreme Lord. это заниматься удовлетворением Всевышнего Господа Шри Кришны. Если мы можем служить Шри Кришне, мы послужим всем, все связаны с Ним. Никого невозможно отделить от Шри Кришны. Он Ачюта. Achyuta means nobody can put Ачюта down. означает, что от Него невозможно отделить никого и ничто. Он все объединяющий, приводящий все в гармонию, лучший принцип. Если мы будем отдавать свои силы на служение корню, то есть Кришне, тогда мы окажем служение всем. Не служа Кришне, мы не сможем послужить никому. You will not spend your time. И обретя это знание, мы не будем тратить свое время ни на что иное. You cannot do. Мы не сможем, You got the firm conviction. если у нас есть твердая убежденность. Lord serve Если я не Krishna, служу Кришне, the root of all. корню I всего, cannot do я не eternal могу welfare to me. принести вечного I блага cannot ни do себе, welfare to anybody. никому Why do I другому. have to spoil the time? Почему я должен тратить впустую свое время? И тогда Bonafide Guru Vaishnava. с такой верой мы придем к истинному гуру, к истинному вайшнаву. Дайте мне мантру, я начну свой баджан. First, this Первое firm belief — это should be твердая there. вера. This we can get Эту by веру the мы можем обрести of sadhus, в общении с садху, by doing some service, или же совершая служение, осознанно или неосознанно, служение Кришне, devotees. служение преданным Кришне. We can get unknowingly, knowingly. Можем совершать это служение осознанно или неосознанно, но если мы сделали что-то, то это впечатление остается у нас. Впечатление в атме, в истинном нашем «я». Эта душа пробудится, и она начнет поиск истины. But this is the first to start. Поэтому это первое, с чего мы должны начать шрадха. Когда есть шрадха, то мы придем к истинному вайшнаву, к истинному садху. Bonafide sadhu means bonafide guru. Истинный саду означает You take shelter to подлинный him. гуру, принять прибежище у него. Please Пожалуйста, teach me будь how милостив, to sadhu. обучи меня, как служить Кришне. У меня есть такая вера, что не служа Кришне, я не могу сделать ничего хорошего ни для себя, ни для кого другого, ни для каких других одушевленных существ, ни для своих родителей, ни для кого иного. Я не хочу тратить свое время. Дайте мне то, чем я могу поклоняться Кришне. И получив мантру и наставление, он начинает баджан. После шадхи, саду санга, принятие прибежища истинного саду, истинного гуру, и затем, получив его наставление о том, как поклоняться Кришне, начать это поклонение. Тато бхаджана крия, поклоняясь, сможете устранить из себя все низменные желания, которые называются анархой. Из-за этих низменных желаний мы совершаем грехи и прочее, прочее. Да, эти вредоносные силы внутри нас, побуждения, да, побуждения говорить пустые, зряшные вещи, говорить о том, что принесет вред и нам, и другим. Да, все эти силы, они заставляют нас говорить, думать о низменных предметах. Да, это эти 6 сил, которые мы не можем обуздать из-за того, что не понимаем, кто мы такие.
И существует 4 вида анарт. Ram, Ashok Krishna, Hriddharbulla, Aparad. Bhakti Thakur has explained Бхактивинода Тхакур объясняет их. the root Корень anartha, всех анарт, root injury, lose harm, harmful to us. самое вредоносное, самое величайшее зло, это то, что я не понимаю, кто я. Body is non-eternal. Если я думаю, что это тело временное, у нас возникают временные желания временного, и мы будем автоматически совершать грехи. Мы должны смотреть в корень. When a person commits sins, Если кто-то совершает грех, из-за чего? Это потому что есть желание совершить грех. Да, это желание откуда-то приходит. Я совершу грех, да, я пойду туда, я сворую что-нибудь, я кого-то ограблю. Вначале в его сердце возникает желание, и он принимает решение, и после этого он идет и совершает этот грех. Так, причина греха – это желание согрешить, а желание греха из-за чего? Из-за того, что он не понимает, кто он такой. Из-за чего это ложное отождествление себя? В темноте, когда мы смотрим на веревку, нам кажется, что это змея. Но когда приходит свет, видимо, какая-то змея, это веревка. Это заблуждение приходит, когда мы находимся во тьме, в невежестве. Когда мы смотрим на солнце, все озарено светом. Но когда мы отворачиваемся от солнца, смотрим в противоположное солнце сторону, мы видим перед собой тень. И в этой тьме, в этой тени у нас будет возникать заблуждение. Когда мы отворачиваемся от Кришны, который есть вечное бытие, абсолютное сознание, абсолютное блаженство, приходит невежество, приходит иллюзорная энергия. Тогда мы принимаем это тело за себя, за личность. Значит, интересы тела – это мои интересы. И в интересах этого тела мы совершаем грехи, как следствие грехов мы страдаем. Причина страданий – это грех, причина греха – это невежество, а невежество – это то, что мы отвернулись от Всевышнего Господа Шри Кришны. По этой причине, коренная причина в этом, мы должны понять, кто есть я. В своем объяснении Бхактивинода Тхакур говорит, мы должны познать, кто такой я, свое настоящее я. Тогда у нас не будет желания временных вещей, мы не будем совершать грехи. Там мы должны вырвать болезнь с корнем, не искоренив болезнь. Мы все равно не будем находиться в безопасности. Поэтому мы должны прийти к Вайшнаву, да, и сначала узнать от него, как показал Санатана Госвами, когда встретился с Чайтаньей Махапрабху. Он был премьер-министром правительства Хусейн Шаха. В Малдахе, в Рамкеле, в деревне, он встретился с Чайтаньей Махапрабху. И увидев Махапрабху, он захотел отречься от всей семейной жизни и от всего остального. Чайтанья Махапрабху сказал, не сейчас, это я пойду во Вриндаван, тогда ты приди. Когда Чайтанья Махапрабху ушел во Вриндаван, вначале Рупа Госвами, который был очень высокопоставленным чиновником правительства Хусейн Шаха, его младший брат Анупам, они оставили дом, и после этого оставил дом Санатана Госвами. Когда Санатана Госвами пришел во Вриндаван, не в Вриндаван, вначале он пришел в Бенарес, в Каши. И когда он пришел в Каши, он встретился там снова с Чайтаньей Махапрабху в доме Чандрашекара Вайди. И диалог между Шри Кришной Чайтаньей и Санатаной Госвами, его пересказывает наш высокочтимый Шикшагуру Шрила Бхактивинода Свами Махарадж. Прочитайте его, как он описывает диалог между Санатаной Госвами и Шри Чайтаньей Махапрабху. Санатана Госвами в своей беседе с Чайтаньей Махапрабху говорит, каждый оказывает мне почтение. Настолько мудрый, настолько образованный человек. Санатана Госвами знал много языков. Он был интеллигентом высочайшего уровня.
But he was made prime minister for that. Хусейн Шах, несмотря на то, что Санат Нагасами был хинду, сделал его своим главным министром. Санат Нагасами говорит, каждый выражает мне почтение. Читание Махапрабху говорит, сказал, это так, правильно. Get respect from others. Но ты заслуживаешь того, чтобы другие оказывали тебе уважение. Ты действительно Yes. очень образованная личность. Санат Нагасами сказал, да. Когда они выражают мне почтение, я чувствую удовлетворение, но я величайший глупец в этом мире, поскольку я не знаю, кто я. Я не знаю свое я. Да, эти дживы, заключенные, обусловленные, оказывают мне почтение, но я величайший глупец. Я не знаю, кто я такой. Если мне ложное представление о своем я, то из этого следует ложное представление о потребностях моего я. Махапрабху сказал, да, в этом отношении ты прав. Истинное «Я» — это быть вечным слугой Кришны. Да, потому что все дживы исходят из Кришны. Они находятся в вечных отношениях с Кришной. Когда они забывают о Кришне, да, то это коренная причина того, что мы запутываемся в этом мире, оказываемся связаны в этом мире и проходим через повторяющееся рождение и смерти, и страдаем от всевозможных невзгод и страданий. Да, ты прав. А мы забыли в этом причину. Через Санатана Госвами Шри Чайтанья Махапрабху учит весь мир. Когда придет освобождение из рабства Майи, но тогда Джива задаст такой вопрос гуру, садгуру. Через Санатана Госвами Чайтанья Махапрабху научил, что покуда у вас не пробудился дух поиска истины, вы не можете достичь Кришны. Вы должны спрашивать, кто я? Почему? За что меня сжигают тростные страдания? Какова моя истинная цель? Каков смысл моей жизни? Как достичь ее? Я не знаю ничего. Я начинающий, не знаю ничего. Дай мне свой совет. Объясни мне все. С таким чувством своего ничтожества мы должны прийти. И покуда этот вопрос не поднимется внутри нас, это время, значит, что время еще не пришло, время избавления из рабства Майи. Бхактивинода Тхакур сказал, что эти 6 сил, 6 побуждений, бросающие нас к временным вещам этого мира, возбуждающие наш ум, их можно обуздать, если у нас есть знание о своем истинном «Я». И опять же, вновь, я говорю, смотрите, это учение не для саньяси, не для аскетов, не для тех, кто уже отказались, разорвали все связи со членами своей семьи. От них предполагается, да, существует надежда до того, как принять это решение, у них уже, они уже обуздали все эти 6 побуждений. Да, поэтому этот совет обращен к домохозяевам. Это не для саньяси. Не для тех, кто разорвали все связи с этим миром. У него просто не может быть таких побуждений. Он уже осознал, что все эти материальные связи, материальные привязанности есть ничто. Они поняли это и поэтому приняли отречение. Поэтому эти наставления обращены не к ним, а обращены к домохозяевам, к людям семейным. Так объясняет Бхактивинода Тхакур. Но Бхактисиданта Сарасвати Госвами Тхакур, он объяснил это с другой стороны. Yes, you will continue tomorrow. Об этом мы будем говорить уже завтра, а сейчас... То, как объясняет Шрила Прабхупад, Бхактисиданта Сарасвати Тхакур, об этом мы будем говорить завтра. А сейчас, если есть вопросы, и прежде всего вопросы по теме, пожалуйста. Если вопросы по
по тому, что было сказано сегодня. Я теоретически могу осознать, что я не делал, но при этом я могу продолжать действовать. Как вот это остановить? Says that although I have theoretical knowledge, I am not peaceful, still I continue to act as how to stop. You see, only theoretical knowledge is not sufficient. Просто теоретического знания мало. Unless you get the practical knowledge, Покуда мы не получили практическое знание, наша практическая жизнь, настоящая жизнь не начнется. we have to have the practical feeling. У нас должно For быть that, реальное ощущение, реальное чувство. you have to И ради этого endure for it with tenacity of purpose for a long мы time. должны стремиться к этому чувству. Мы должны запастись терпением, да, и сделать это своей единственной целью. Вы слышали об Амбарише Махараджи? He was a great Vaishnava. Он был великим вайшнавом. The curse of Brahmin like Durvasa Rishi И проклятие could not брамана, touch him. такого брамана, как Дурваса Риши, не смогло даже притронуться Curse of a к Brahmin Амбарише Махараджу. can never be repulsed. Проклятие брамана неотвратимо. But the curse of Durvasa Rishi Но could not проклятие even touch Дурваса Риши не смогло даже задеть, Ambarish Maharaj, едва задеть Амбариша Махараджу. autocrat of the whole world. Он был единовластным правителем всего мира. There is so much Всей земли. property of the whole world. Он обладал величайшей собственностью. Семь континентов земли Great были Vaishnava. под его властью, но он был великим вайшнавом. And Durvasa Rishi committed offense Дурваса Риши and tried to kill он совершил Ambarish Maharaj. оскорбление. Амбариша Махараджа попытался убить его. Когда Амбариша Махарадж He had to take пригласил some его water to give respect to Ekadashi к себе в Brata. гости, That is Hari он Brata. до того, как накормил Дурвасу Ришу, он должен был принять немножко воды, каплю воды, чтобы из почтения к обету Экадаши. Дурваса Моди был в ярости, он попытался убить By evil spirit, Амбаришу Махараджа, убить его, создав злого духа, throwing to him an evil spirit. натравив на него злого духа. Burned to ashes. Но этот злой дух был сожжен в пепел Сударшан чакрой, огненным диском Шри Чайтанья Махапрабху, Шри Нараяны. Standing order to Sudarshan Chakra. Нараяна он дал Ambarish Maharaj, приказ Сударшан чакры, приказ на все времена, что Амбариша Махарадж великий вайшнав, only и он owner of this whole world. обладатель всего мира. There may be many enemies to him. У него может быть много врагов, которые не понимают того, кто он такой, которые не понимают, что нет привязанности к этим мирским He's вещам, not thinking about his own. что не понимают того, что он не думает о самообороне. Whenever anybody will come, И Сударшан чакра, когда кто-то придет, чтобы напасть на него, иди и защити его. Durvasa, when he hurled that И когда Дурваса evil Риши spirit, натравил этого злого духа, then чтобы тот убил Амбариша Махараджа, Сударшан чакра, он уничтожил ran after злого духа и помчался за Дурвасой Риши. Durvasa Rishi. You know this. Вы знаете эту историю. Ultimately he had to come. В конце концов, Brahma, he да, went to Дурваса Риши, Mahadev, пройдя went to через Narayan, Брахму, Narayan sent him Махадеву, back to даже через Нараяну, и он был вынужден вернуться к Амбаришу Махараджу. Нараян послал его. Ambarish Maharaj did not take for Амбариша one year. Махарадж в течение Only целого one. года, он не принимал ничего, кроме воды, поскольку саньяси. Да, я пригласил его, а он не принял ничего, никакого угощения в моем доме и ушел отсюда. Я совершил преступление. Он не осуждал Дурвасу Риши за то, что тот пытался убить его. He thought, Он I have committed. осуждал самого себя, говорил, преступник это я. В течение целого года он не принимал пищу, жил только на воде. И когда Дурваса Риши вернулся, Prayed to him to forgive him for that. стал молиться Амбаришу Махараджа, простить его за его преступление. Почему ты извиняешься передо мной? Сударшан чакра наказывает меня, он сжигает меня, спаси меня. Then Тогда Амбариш Махарадж стал молиться Сударшан чакре, оставь его. Браман не виноват, я виноват. but yet that Sudarshan Chakra Все равно Сударшан чакра не оставлял Дурваса Риши. В конце концов, gave all kinds of Амбариш Махарадж отдал все, piety,
all все that свое service, whatever he благочестие, had все служение, которое он когда-то Krishna, совершил, everything. все поклонение, которое он когда-то вознес к Кришне, он отдал это все ради Дурвасы Риши и молился, оставь его. В конце концов, Сударшан Чакра ушел. Stars cannot be repulsed. Такой вайшнав, смотрите, которого не мог задеть проклятие Брамана. Да, о нем написано, He conquered all the desires он обуздал все желания постепенно, by serving. служа Кришне, постепенно. Such a Vaishnava, Такой вайшнав, такого уровня only вайшнав, certainly couldn't get it. он не смог достичь этого за одно мгновение. Мы должны совершать, мы должны быть заняты в поклонении. Если мы Can искренне, even get то мы in можем, a short night, if very insincere, it may take thousands если and мы искренне, thousands of это hours. произойдет быстро, достаточно скоро. Если мы недостаточно искренне, это может занять тысячи и миллионы жизней. So you have to have practical life is necessary. Да, необходима практическая жизнь, да, не просто If we only теоретическое have понимание. here, we don't act. Теория это мы слушаем, но не